Всем привет, ребята! Сегодня я покажу, как сделать микроволновку. Пока она будет не рабочей, просто так. Ну, вы можете просто сделать как-нибудь сами, чтобы получилось. Приступим. Мы ставим два блока вот так. Потом мы ставим сюда стекло. Потом делаем, ставим кварцевый блок вот сюда, чтобы был полноценный вид. Берем кварцевый блок, ставим сюда, потом берем факел красный, ставим так, и блок закрывается, и получается микроволновка. Но если вы еще поставите вот здесь вот стеночку, то будет вообще точно это. Ой, ничего. О. А я сделал свою микроволновочку. Вот. У нас вот получилась такая микроволновка. У меня лучше. Ну как бы микроволновка получилась. Ну, как ничего нельзя сварить, но декорация для дома это будет полноценная точно. У меня есть нормальный. Вот и у Нубика что-то тоже получилось. Что не знаю. Нубик, тут можно стенку сделать. Нет, это не сломать. Теперь можно закрывать. Чтобы мимо еда не летела. А то полетит и будет вообще. Ну вот такая, короче, будет микроволновочка для вашего дома. Вот что еще как. Вот так можно вам сделать. А нет, мы знаете, как, ребята, можно еще сделаем. Знаете, как будет лучше? Вместо факела возьмем рычаг. Раз, закрыл. Ну вот, микроволновка для вашего дома. Ура! Декорация. Вот так сделаем, чтобы... О, все, вот четко вообще получилось. Ставьте лайки.